размышления Олега Царева на эту тему. Человека, который прошел такой серьезный политический путь, потерпел в определенной степени с коллегами, единомышленниками фиаско в своей стране, переехал в Россию и вот видит то, что сейчас происходит. Олег, что скажете? Вот эти два брата, да, по версии следствия, зарезали азербайджанца, такого же, как они, который не хотел им платить мзду. И он перед смертью назвал фамилии. И потом второй азербайджанец, который тогда помог ему там дойти до больницы, там не дал его добить, они его и второго добили через время. Это было очевидно, когда уголовное дело, когда погибший, да, перед смертью называет фамилии, кто его зарезал. И его на протяжении многих лет полиция пальцем о палец не ударила ради того, чтобы навести порядок и законность. Но тут к нашим правоохранительным органам вопросов больше, чем ответов. Пирамида Маслоу, да? Там что есть? Там питание и безопасность. Это основа. Безопасность — это должны работать суды, должны давать оправдательные приговоры. Люди должны быть уверены в правоохранительных органах, не бояться полицейских. На улицах должно быть спокойно. Потому что, смотрите, не очень хорошо, когда при задержании погибло два подозреваемых. Да? Говорят, у одного сердце остановилось. Знаете, может действительно остановить. Но у двоих их потом передали в Азербайджан, да, причем ускоренно, как-то очень быстро. Причем один так точно был гражданин России. Они могут быть и оба два гражданина Азербайджана, но один точно был гражданин России и Азербайджана, как передавать россиянина в другую страну. Азербайджанцы, и они на этом построили обвинение России. Они говорят о том, что да, трупы, поломанные ребра, там синяки, гематомы и так далее, и обвиняют российскую правоохранительную систему. И как пишут азербайджанцы, да, и это подхватило мировые СМИ, по крайней мере, это в Reuters читал, мы передали тела без внутренних органов. То есть они говорят, что теперь без внутренних органов нельзя сделать экспертизу, от чего они точно умерли, но они фотографировали, выкладывают видео, фото, в каком состоянии были эти тела. То есть вот мы возвращаемся к пирамиде Маслоу, да? Это вот поведение с задержанными — это внутренний вопрос Российской Федерации. Но он все равно сказывается. Неважно, что сейчас Азербайджан и так далее. Люди должны чувствовать себя в безопасности. А для этого правоохранительные органы, они не зря называются правоохранительные, они должны охранять право. Нельзя назвать успешной полицейскую операцию, в результате которых два подозреваемых погибло. Я понимаю и согласен. Это говорит о имидже, это говорит о внутренней составляющей государства, о той системе, которая существует в государстве. И это, на самом деле, вы знаете, это возбуждает огромное количество вопросов, на которые пока предпочитают не отвечать, пока предпочитают не замечать, и это серьезным образом озадачивает. В первую очередь нас, да, живущих здесь в стране. И я вам честно скажу, я очень расстроен происходящим, потому что, еще раз, я не скрывал и не скрываю, и в редакции это знают. Я очень люблю Баку, это прекрасный город, это красивый город, где русским всегда были рады, где с русскими говорили по-русски, где книги, фильмы, я это уже рассказывал, и вы знаете, вот
Я не понимаю. Более того, насколько я понимаю, нынешний президент Азербайджанской республики не просто повязан с Россией, да, он здесь, его молодость прошла, детство, молодость в силу того, что отец занимал высокое положение в стране, которая была нашим общим домом. Он закончил МГИМО, то есть не просто человек интегрированный в Москву, в общем-то, плоть от плоти. Точно знаю, что за каждую республику, за каждое направление были ответственные лица. И надо спрашивать. Вот потеряли Украину, да? Война идет с Украины. Ну куда уж более братская республика, чем Украина была. А кто за это ответил? Кто взять перечень людей, сказать, вы за это отвечали, и публично назвать их виновными, объяснить, где были допущены ошибки, для чего? Для того, чтобы дальше это не повторялось. Должна быть ответственность. Почему люди сейчас вспоминают о Сталине? Потому что тогда отвечали первые лица, отвечали руководящие работники в первую очередь. Отвечали, да, очень серьезно. И зачастую, мы знаем, не всегда эта ответственность была соразмерная, и не всегда люди были виноваты. Да, были борьба за власть, и кулуарные игры, и доносы. Но была ответственность. Мы наблюдаем провалы и не видим ответственных лиц и наказания ответственных лиц. Ведь нечего радоваться, если вокруг России будет кольцо враждебных государств. Это будет катастрофа. Радоваться точно нечем. И надо работать над тем, чтобы такого не было. И прилагать усилия. Я по характеру такой человек достаточно закрытый. И когда-то в какой-то период времени я понял, что даже чтобы дружить с людьми, которыми тебе приятно, которыми приятно проводить время, которых ты любишь, которые, это твои друзья, и даже тогда надо прилагать усилия, чтобы дружить. Надо поздравлять с днями рождениями, надо интересоваться, какие проблемы. Если ты пришел с работы уставший, у друга проблема, набери трубку, предложи помощь, окажи эту помощь. Это все требует усилий. Для выстраивания отношений надо тратить усилия. Так просто ничего не бывает. Вот то, что сейчас происходит, это, конечно, я надеюсь, Олег, я этот вопрос вам адресую. Может быть, вы не будете разделять мою надежду. Все-таки ситуация несколько отойдет от эмоциональной составляющей и перейдет, если это возможно, в русло конструктивизма. Вы видите такой вариант развития ситуации? Или, к сожалению, все будет нарастать и эскалация будет продолжаться, на ваш взгляд? С одной стороны, Россия, конечно же, может сделать Азербайджану больнее, чем Азербайджану России. Надо, знаете, я вот сейчас вернусь к началу разговора. У нас, по-моему, я не знаю, были ли еще недотационные республики в советское время, но Азербайджан был точно недотационный. Он еще в царской России был богатая такая территория, нефть и все такое. И Украина тоже. И вот самое интересное, что у нас основные проблемы сейчас возникли именно вот с такими регионами, богатыми, да? Вот. А что касается перспектив, то надо работать. Надо работать. Вот у нас вот общая точка зрения, у меня есть и друзья в МИДе, и в других структурах, они говорят, получилась очень странная ситуация. У нас все диаспоры разные. Таджики, киргизы, Армения, армянская диаспора. Вы посмотрите, как с ними сейчас там расправляются в Армении, с их представителями. Почему? Потому что они за Россию. А у нас почему-то получилась азербайджанская диаспора. Она не рычаг России внутри Азербайджана,
Ведь богатейшие люди, реально богатейшие, возглавляющие такие структуры, такие корпорации, зарабатывающие деньги, рынки и все остальное, торговые центры, зарабатывающие деньги в России, которые должны делать все для того, чтобы были хорошие, добрые отношения между Азербайджаном и Россией. Почему-то, во-первых, они молчат сейчас. Это во-первых. А во-вторых, как мне говорят сведущие люди, они работают в интересах Азербайджана, а не России. Вот этих людей, надо с ними работать. Когда семья распадается, супруги, как правило, расстаются врагами. Очень редко они остаются в нормальных отношениях, и еще реже в дружеских. Для того, чтобы отношения закончились нормально, нужно прилагать усилия. Так и с бывшими республиками СССР. Надо прилагать усилия, чтобы остаться с ними друзьями. И если ничего не делать, то превращение бывших республик во врагов России неминуемо. Их независимость и самоидентификация строятся на отрицании России. Мы не Россия, наша культура отличается, мы самостоятельны и были бы успешны, если бы не Россия. Они всю свою историю строят на том, что их народы всегда боролись с Россией и, наконец, победили и обрели независимость. Я вижу, многие сейчас требуют от власти наслать на Азербайджан все кары небесные. А ту их. Некоторые испытывают даже чувство воодушевления, пусть сильнее разгорится пламя. А у меня нет никакого воодушевления. Напротив, ничего нет хорошего, если вокруг России будет сплошная Прибалтика. Для того, чтобы так не получилось, необходимо прилагать серьезные усилия. У каждой страны, которая превратилась во врага России, есть конкретная фамилия, имя и отчество российского чиновника, ответственного как раз за то, чтобы эта страна не превратилась во врага. Каждая страна-сосед, которая превращается во врага, это провал нашей внешней политики. Радоваться тут нечему.